Нам разрешили подняться на колокольню и сказали, что можно позвонить. Никогда не были на колокольне. И сейчас идем. Ух ты! Еще выше. А тут это, смотри, выставка была. Куклы. Куклы. Еще выше, да. Ого. Винтовая лестница. Мы пришли вверх, они в церковь приехали. Нам сказали, спросили, вы были на колокольне? Я говорю, нет. А хотите? Конечно, мы хотим. Как не хотеть-то? Там, говорит, правда, ветер, холодно. Но мы же тепло оделись. Это тот самый храм, который видно у меня из окна. На другой стороне реки. На другом берегу. Еще выше. Ого. Слушай, правда продувает, да? О, это да. Каменск видно. И вон. Я дышу как паровоз. Но мужественно карабкаюсь. Еще выше. Вот так вот каждый год. Еще? Каждый год говорят, сходи, пасхальная неделя, в колокола позвонишь. Я все как-то не получалось. Да-да-да. А, вон там мой дом. О, давай. Да ты прямо умеешь. Давай я тоже попробую. Где? Она записывает? Да, она О, Господи. Слышишь? Вот так прямо. Прямо ликование. Вот, прямо праздник. Прямо сегодня, в Пасху, мы залезли на колокольню.
позвонили. Хорошо. Всех собак собрали. Тут еще спуститься-то оказывается сложнее, чем подняться. Потому что ветер тут. И очень крутые вот такие ступеньки. Вот туда надо идти. Мы туда и идем. Вниз, вниз, вниз. Здесь на территории храма есть детская площадка. И тут вот так вот разрисовано. Знаешь, ребенок катается. Вот туда мы залезли высоко. И там звонили. Как бы в простонародье говорится храм на горе. Или синяя церковь, да? У нас и синий церковь. Ну, или синяя, или верхний храм. Или храм на горе. Вот так. Кто как. Кто